Всем привет! Я сейчас сделаю обзор на сегодня на две мини-фигурки. Это клан у нас этих орлов. Вы спросите, почему две? Потому что получается это Эглар, это Игуила. Вот. А вот еще есть мультики, получается, Эрис, подружка Лавала. Но, к сожалению, эту Эрис я не нашел. То есть, если честно, то на картинке, когда я покупала вот эту мини-фигурку, было нарисовано, что это и есть Эрис. Но по принтам на ее лбу, получается, вот здесь вот видно, что это не Эрис, потому что у Эрис здесь корона. Вот. Ну, давайте перейдем. Я, я, если я еще успею ее приобрести, то получается, может, сделаю отдельный обзор на одну мини-фигурку. Это у нас Сеглар. Давайте снимем вот это все. Он у нас, похоже, в комбинезоне. Вот. Очень классная мини-фигурка. В коллекцию пойдет еще без портертостей, потому что новая. Вот. Ну, вы сами как бы все видите. Вот. У этой мини-фигурки почему-то броня серого цвета. Ну, в принципе, тут ничего такого нету. В принципе, и сама мини-фигурка такого мрачного цвета, что, ну, золотая броня была бы нет тут, ну, не сильно бы красиво было. Вот замки такие, крылья прикреплены, вот такие штырьки, которые выглядывали. Вот, маска тоже проработана, таких как бы капли. Вот. Так, давайте поставим Эглара сюда и перейдем к Игуиле, по-моему, это Игуила. Она белого цвета вся, вот такие вот красивые крылья у нее белые, ну, как, в принципе, и у Вот, маска такая же, вот, такая же, просто белого цвета. Давайте все снимем. Вот, она немножко покрасивее у нас мини-фигурка. А, вот, ну, и сами видите. И сзади, главное, еще и сзади вот тут вот, вот принты есть. Странно, конечно, я думаю, что не будет за да, честно, у меня есть еще вот эти всякие игуилы. Полно, потому что, получается, одна игуила мне попалась в наборе танк э, орлов. А вторая, вот я ее отдельно еще приобретал до. То есть еще одна есть. Вот такая вот игуила. Вот. Такая же мини-фигурка. Может, немножко лицо просто другое. И еще есть Эглор. И еще есть вот такая мини-фигурка. Это том, том же Игуила, которая водитель тан танка у нас. Вот. И их у меня, честно, вообще полно просто. Тьма тьмущая. Вот. А на этом я заканчиваю. Скорее всего, в следующем обзоре я сделаю э, этот. Э, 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 буду обозревать три мини-фигурки из клана львов. Ой, по львов волков. Вот. Всем пока!